Привет всем! В этом видео я буду рассказывать о биографии геологии. Первый геологи, который мы будем рассказывать, он зовут Георгий Николаевич Фредерикс. Фредерикс видеоучивался палеонтолога, стратиграфа и технониста. Его жизнь была трагической. В 1913 году он сотрудник геологического комитета главного геологического ведомства страны. В 1915 году в Казанском университете он получил магистра минералогии и геонеозии. В то время ему исполнилось 26 лет. Некоторые свои статьи он подписывал барон фон Фредерикс. Позже он работал в Ленинградском горном институте доцентом учебным хранителем геологического музея. Второй геолога, он зовут Эдуард Христофорович Александр. Александр, как и многие другие людей, советских людей, может быть понято в исторической аспекте. На фоне календарского события строивших Россию страну в течение 20-го столетия. В 1913 году Александр окончил Казанский университет, и он получил направление на работу в Башкирский геологического трест. Третий и четвертый геологи, там у нас они первый зовут Куликов, и второй, четвертый он зовут Месалкин. Куликов и Месалкин отразили мнение геологов профессионалов. Сознаюсь необходимость всестороннего и детального изучения геологии. Они хорошо понимали, что Южный Урал и Предурал нельзя искусственно отрывать друг от друга, и что там еще много нерешений. Пятый геологи, он зовут Альберт Иванович Оли. В Уфе Али приехал из Саратова по приглашению Башкирского руководства и недавно приступил к работе в Кассете как директор в Институте геологии Башкирского филиала АНСС-ЦСП. Али пытался поступить в Ленинградский политехнический институт, но не смог быть репрессирован в визе не пускали. По совету знакомых поехал в Казан, где сдал вступительный экзамен и был заличен на географической отделении госуниверситета. Шестой геолога, он зовут
Khadir Rahimovich Timergazin. Timergazin bil petrografom, mineralogom, geochimicom, geologom, stratigrafom, neftinicom, rudnicom i historiscom nauk. I on bil initiatorom i Adin is organizator Ofunskava Neftianava Naučina Исследовательского института. Седьмой геология. Он зовут Дмитрий Васильевич Наливкин. Наливкин был крупнейшим ученым одним из лучших знатоков геологии Урала и страны в целом. По его многочисленным книгам и учебникам училось не одно поколение специалистов, и не только Россия страны. Под его редакция была издана первая геологическая карта СССР масштабе 1 2 миллиона 500 тысяч. Восьмой геология. Он зовут Александр Владимирович Певе. Певе стал директором геологического института АНССП в 1960 году. В то время он был уже известен как крупнее изучение разработавший учение о глубине разломах, получивший широкие признаки в стране и за рубежом. Девятая геология. Она зовут Варвара Ивовна Ярсимович. Она закончила школу девятилетки в Оренбурге в 1930 году. С сентября 1913 году по сентябрь 1934 году она младший, затем старший коллектор Каролинской Оренбургской, Кваркенской и Гавской геолого-разведочных партий средней Вольтского геолого-гидрогеографического треста Нарконтиапрома ССП. В сентябре 1935 году она сдает экзамен и поступает в Саратовский государственный университет на геологического факультета. Было очень трудно, но я думаю, вы меня понимаете. Спасибо за внимание.